Амина. А мы на песчаночке. Но купаться больше нельзя. Вообще говорят, что после Ильина дня вообще купаться нельзя. Православным людям. Мне. И вот ей. Это ты через наушники? Как будто через телефон. Знаешь, как жестко, когда снимешь? Она вроде норм такая длинная, да? Мне так уже слишком громко. Ну, попробуй так. Не надо больше. Пескание. Что, ты не будешь спускать? Главное, чтобы песок не попал в кроссовки. А то будет потом противно. Так идешь. И так провалим. А я катаюсь. И мне попал песок в кроссовки. А думаешь, у меня не попал? А я пыталась без него как-то пройти. Это ужасно. Когда ты идешь, и тебе в кроссовки, точнее в кеды попадает песок. А у тебя ноги вспотели просто. Это ужасно. Все, бежим. Это ужас. Все, я вся. Я тоже в песке. Дует ветер и пошел дождик. А мы хотим развести костер, потому что у меня есть спички. Я просто, когда мне вчера было нечего делать, я такая, поговори. Где ты? Вот ты. Вот. Мы хотим позвать одноклассника и разжечь костер. Надо, чтобы он жрачку притащил. Надо было мне взять деньги, съездили бы в магазин. Может, за ним зайти? Думаешь? Кто это? О, Господи. Кто-то орет мое имя, мне кажется. Ребят, не страшно. Ну что там? Мне страшно. Я ненавижу прохожих. Я помню, мы как-то с Ксюшей и Косей шли, пели, и не заметили, что тетенька в огороде копалась. Она такая: девочки, вы красиво поете. Я такая: спасибо. Да что я тут-то? Я уже 12,5 лет. Ига. Или Игорь. Ну ладно, пусть будет Игорь. Вообще я Тимоша. Я в душе парень. Давайте сожрем вот эти вот остатки щей. Это щи. Ребят, у нас есть еда. Ну давай, иди жри. Кстати, у меня есть деньги, можем сходить в магазин. Надо было сходить домой. Почему вот я была дома и не взяла кошелек? Я думала, что надо взять кошелек. И не взяла. И в итоге не взяла. Молодец. Да. Но мы же все равно, если поедем в магазин, то нас встретит кто-нибудь дома. А у меня новые Найки. Птицы летают стайками остро, а я иду пинаю найками воздух. Все, мы сейчас поедем, и камера будет трястись. Меня кусают. Меня тоже, так что поехали. Я думала, это будет легче. Тут просто везде корни, так что все будет шататься. Амина, стой! Амина, подожди меня. Я не могу сжать. Вот, все. Шикарно. Буду правой рулить, а левой держи. Интересно, куда эта дорога? И пойдем потом по главной дороге. Все. На скоростнике тяжело ехать. По таким-то дорогам. Не, я поеду по Стой, подожди, ну, Амина. Что? Меня кусают тут. Меня тоже. Молодец. Жди меня. Знаешь программу «Жди меня»? Я вернусь. Че, типа остановка или я еду дальше, а ты меня догонишь? Едем тихонько, чтобы никуда не врезаться. Вон Амина там стоит. Лучше бы по главной дороге поехать. Что ж ты сюда-то повернула? Откуда я знаю? Ну, Амина. Мне захотелось. Это как бы не главная дорога, потому что там нет асфальта. А потом направо или налево? Налево. Мне кажется, налево. Не нафиг, мы приедем к Андрею. Ой, блин, я забыла. Что? Я забыла, где лево и право. Август! Меня давно не было в школе. О, типа там можно до Андрея доехать? Да. Тут мы Окей, разожгем костер. И мы тут еще с Машей фоткали. С Машей? Господи, с Машей. С Машей? А, с Лизой, господи. Я уже Лизу называю Машей. Мы
доехали. Вот, и мы будем разжигать костер, только надо палки найти. Пошли другие палки найдем, они же уже тлевшие. И что? И то. Традиция нашего класса ходить на песчанку и разжигать костер. Традиция меня. Ходила второй раз на песчанку. Амина, пошли. И бить можно. О, молодец, вот такие вот нам нужны. Если ты ее перевернешь, будет... А, это как будто круг. Это похоже на этот, Ну, ты меня поняла. На что? Ну, На короче, рог? на Олимпиаду такое. Это что? А, на этот олимпийский огонь? Да. Вон тут еще палочка. Смотри. О, хорошие палки. Пошли обратно. Нет, у нас мало палок. Я туда дальше не пойду. Вдруг там медведь. Пошли обратно, потом где-нибудь еще на той степи посмотрим. А, кстати, елочные ветки тоже. Ой, смотри, халявная палка. Дождь Ой, пошел. да ладно, он до сих пор идет, я хотела сказать мама. Спасибо. Я так похожа на твою маму? И мы будем разжигать сейчас костер.